И, ну, ситуация достаточно простая. У протокола Комсомольской районной комиссии у нашего кандидата исчезло 2% голосов. именно У нее должно быть по арифметике 12,25%, что делает кандидата вторым в списке, третьем в списке Батьевщины, а по протоколу Комсомольской комиссии у нее 10,25%. Исчезнувшие проценты просто механически перенесены в другой партнер. Назвать поскольку считаю, что нет, нет этой партии, исходит проблема. Итоговый протокол, соответственно, содержит у нас депутата, который прошел, не содержит. Мы сейчас просим комиссию просто исправить сложившуюся ошибку, просто внести нашего кандидата в итоговый протокол и исключить кандидата, который не прошел. Более того, это в принципе даже не повлияет на итоговые результаты, поскольку у нас в числе прошедших есть Дарченко, который уходит в область. Поэтому тот кандидат, который сейчас выбудет, просто зайдет обратно ну, в связи со снятием Адарченко. Мы тут не считаем это какой-то слишком большой проблемой и надеемся, что комиссия сейчас просто примет решение. Спасибо. И ваш комментарий тоже потом поводу, если а, ну, вы, вы обнаружили эту проблему, насколько я понимаю. Да, безусловно, поскольку э, я участвовала в выборах, соответственно, весь выборчий процесс, э, скажем так, контролировался, поскольку я в качестве уповноважной была на участке. Поэтому у меня были протоколы с мокрыми печатями. И э, по предварительным подсчетам я действительно нашла третьим лицом в списке батьківщины. После того, когда были опубликованы результаты э, конечного протокола нашей ТВК. Я обнаружила, что меня там нет. Соответственно, я задала вопрос э, руководству партии. И, соответственно, в этот же день, когда я это обнаружила, то есть вчера, я появилась здесь в ТВК, и я хочу сказать, я благодарна работникам, членам ТВК, которые предоставили мне весь материал. И когда мы увидели итоговый протокол, мы увидели эту арифметическую ошибку. То есть это при подсчете. Это бывает, это происходит, поэтому мы будем просить комиссию с тем, чтобы исправить и восстановить. У вас оппозиция, что это ошибка? Да, безусловно. Спасибо большое. Да, смотрите, у нас здесь... Здесь все подсчитано, все вот, есть. Вот это наш кандидат. Должно быть 12.25. Uh -huh. Вот здесь вот должно быть 11.69. Uh -huh. А здесь 13. Здесь 13. 13. Ну, uh -huh. здесь, вы понимаете, дело в том, что при всех подсчетах такие вещи возможны. Когда здесь Молосансов написали, а потом нужно сбивать 100%, будет. поэтому <свят> я, пос, я иду фактически последнюю, которую можно, если где-то исчезла эти два, то есть вы поняли, то есть можно <свят> это увидеть и написать. Uh -huh. Я, ну, я не вижу никаких причин вот этой организации это делать. Либо то есть здесь чистейшая... У них это не повлияло на список, поэтому я не это... верю. если бы тут ну, другой кандидат прошел, я бы тогда говорил что это что-то нет. Угу. А у них это не повлияло. Понял. И еще я вам да. хочу сказать, давайте я свои пять вопросов все-таки ставлю, поскольку ага. я впервые участвовала в процессе выборов, я инженер. Мы никогда не делаем лишние группы работы. То, что я увидела на участках, это ужас. Вот эти ручные протоколы, это ужас. Мы единственные из всех, ну вот кто участвовал в Батевщине на своем 24-м округе, на своих двух участках, мы занесли туда просто ксерекс из-за того, что просто было жарко этих людей, которые там находились, и вручную писали этот кошмар. То есть вот это все, что происходит, это из-за организации, из-за того, что ручная работа, она не производительная. То есть uh -huh. это я только вижу. И когда люди в 4 часа пишут вот эту... Uh -huh. Ну, если можно, говорю, ну и позиция Батевчина в данных выборах, что во многом виновата центральная избирательная комиссия, которая не предоставила территориальным комиссиям программное обеспечение соответствующее. То есть то, что все эти протоколы забиваются через экселевскую таблицу, а потом вручную переписываются, это исключительно вина ЦВК, которая, несмотря на свое 350-миллионное финансирование, не смогла выделить несколько тысяч на хотя бы создание официальной экселевской таблицы, а не то, что делали каждый администратор себе сам. То есть человеческий фактор, и мы видим, что произошло. Это Фактор. Спасибо okay. большое за комментарий.